Добрый день, уважаемые подписчики! Сегодня у меня автомобиль Hyundai Solaris 2016 года выпуска, двигатель 1.6 автомат, передний привод. Пробег на автомобиле 51 тысяча километров. Хозяйка говорит, сзади с колеса, с левой стороны вроде бы как, пошли какие-то иногда неопределенные звуки. Шуршание, шелестение, потом пропадает какое-то время, нет, а потом опять. И притом от скорости не зависит. Потихонечку едешь, говорит, практически не бывает. Вот чуть-чуть разгоняйся, там 40, 50, 80 км в час, говорит, на любой скорости может такое быть. Хочу поднять, снять колесо, снять барабан, здесь сзади барабанные тормоза и посмотреть, может быть там что-то случилось. Поднимаю автомобиль. Ну так, никаких посторонних звуков нет. Все-таки снимаю колесо. Крестовой отверткой откручиваю винт фиксации. И снимаю тормозной барабан. Выработки на барабане нет. Колодки хорошие, все стоит на месте, ничего не слетало. Так что значит шум идет не отсюда, откуда-то с другого места. Сейчас полажу, посмотрю. Но подшипник хороший, колодки хорошие. Все здесь для 51 тысячи в идеальном состоянии. Немножко обдую. Ладно, ставлю на место колесо, проверяю со второй стороны и смотрю под низу. Посмотрел подвеску, посмотрел вторую сторону, ну, колесо не снимал, крутится все нормально, никаких посторонних звуков. Посмотрел глушитель, поболтал, никаких посторонних звуков, ничего не намотано на ступицах. Посмотрел переднюю подвеску. Ну что, автомобиль новый, здесь ничего такого не может быть для 51 тысячи. Колеса покрутил, рулевые подергал, шаровые, все живое. А потом выхожу сюда спереди, а здесь вот такая картина. И на скорости ее просто прижимает к колесу. Вот он и звук. Вот она. Просто зацепили где-то. Клипсы оторвались, 2 штуки. И вот этот неприятный звук, он и произошел. Так что вот такая мелочь издает звук, а по ощущениям, как будто, говорят, сзади было. Беру 2 новых клипсы, ставлю и починил.
Взял две новых клипсы, здесь восьмерочки. И просто их вставляю в свое место. Одну и вторую. Вот такой быстрый и незамысловатый ремонт. Здесь все на месте. Шоркать теперь ничего не будет. А так еще вот здесь вот, видать, об асфальт попадало, шоркало. Вот он и звук, и шум. На этом все. Устранение звука я закончил. Всего вам доброго.